стучит, гремит, на пороге стоит. Давай смотреть, что тебе предстоит по судьбе в ближайшее время. Время до 3 месяцев. Выбери свое время. В моих руках новая колода «Золотое Таро». Очень хорошая энергия от этих карт, и я готовлю ее к работе. Подумайте о себе, мысленно назовите ваше имя. Сегодня время интересных известий. На канале Сила Таро вам укажут, как выйти из сложной ситуации. Стучит, гремит, на пороге стоит. Смотрим, что там стучит. Новости, смотри, идут новости по карте «Страшный суд». Новости. Значит, у кого-то это новости юстиция, новости. Что там стучит, гремит? О победе, вау. У кого судебные заседания, у кого какие-то интересные поиски, желание что-то проработать, вы победите здесь. На дне колоды я вижу карту императрица. Это женская энергия, энергия Матери Земли. А здесь предстоят важные события вам. Посмотрите, в них вы выйдете победителем. Ух ты, и очень скоро. Может быть, даже скорее, чем вы думаете. Здесь идет приятные букетики, ухаживание в ваш дом. Вы знаете, у многих это страсть и какое-то вот ощущение, если это не новая любовь, хотя у многих это будет именно так, то это идет нежность, это идут подарки, это идет изобилие, это в дом идет детский смех, в дом идет радость, в дом идет сила, и эта сила на вашей стороне. Посмотрите, вы будете под защитой, потому что это по судьбе у вас информация. Давайте посмотрим дальше. Рыцарь монет, деньги здесь я вижу, или же мужчина лет 35, может быть, который, кстати, военный может быть здесь, я вижу его, 35 плюс-минус 5 лет, возможно, волосы либо русые, либо темно-русые с переходом на светлый каштановый, у многих здесь карие глаза читаются, либо зеленые вижу здесь. Человек мог быть на войне, человек мог нести конфликт, либо с человеком вы могли быть в ссоре. А человек этот несет деньги в ваш дом. Человек этот деньги несет в ваш дом. Стучит, гремит, на пороге стоит что-то, что там у вас идет. Свадьба, праздник, веселье, день рождения, встреча друзей, поднятие кубков, отмечание чего-то. Может быть, приобретение какое-то большое сделайте. Это карта успеха. Это карта исполнения материального желания, потому что здесь женщина стоит в самом красивом убранстве. Здесь сыпятся монеты, здесь все из золота. И это идет к вам. Причем идет, и вы будете спокойны. Вы не будете больше переживать. В вашу жизнь идет умеренность. Помните, что за вами наблюдают ангелы. Видите, здесь ангелы. И он говорит: я знаю, как тебе тяжело. Я все знаю. Ничего можешь не говорить. Я все знаю. Я все вижу. Я слежу за тобой. Тебе было тяжело, но теперь все будет в умеренности. Совет вам в этой всей ситуации. Вышла пустая карта. Совет здесь Таро не дают. Совет здесь Таро вам не дают, но помните, что вы хозяйка или хозяин положения в этой ситуации. Не унижайте, не умаляйте свои достоинства. Вы достойны быть в самом красивом убранстве, да, в самом красивом доме. С вами сила, и ваша сила в ваших умениях. Умениях у многих это умение быть женщиной. У мужчин это сделать, удержать, полюбить ту самую женщину.
всей его жизни, жену, может быть, мать, кстати, здесь тоже важная карта, императрица. И, возможно, здесь человек идет, вот человек, императрица, вы такой человек, неважно какого вы пола, мужского или женского, вы человек, который очень красивый, вы искусница, или вы вот человек, который прекрасно умеет работать. Вы человек, который прекрасно справляется с любыми вопросами. Вы человек, которого заметят и обязательно отметят. Вот такой сегодня был расклад для вас. Подписывайтесь на канал, это будет считаться энергообменом. Вам не сложно, мне приятно. И да, конечно, если у тебя есть вопросы, ты по адресу пиши скорее мне, и мы с тобой договоримся о времени личного расклада. Все просто. И ты услышишь ту информацию, которая нужна именно тебе. Как меня найти? Очень просто. Посмотри описание к этому видео, и там есть контакты. Выбери номер Telegram или WhatsApp и напиши мне. Номер часто находится в роуминге, поэтому лучше пиши и будь уверен или уверена. Я скоро тебе отвечу, даже быстрее, чем тебе кажется. С вами Жанна. Посмотрите, карта Император. Каждый из нас, да, находится на своем месте. И очень приятно получать комплименты вот такого характера от колоды Таро. Мне очень приятно было с вами поработать, и я благодарю каждого из вас за ваше время. Будьте счастливы. До встречи на новых раскладах.